Вітаємо всіх телеглядачів та прихильників спорту. Сьогодні ми поговоримо про розвиток Миколаївського міні-футболу та футзалу. У нас в гостях заступник голови міської федерації футболу Олександр Бобров. Вітаю вас, Олександре. Добрий день і добрий день наші телезрителі. Олександре, Федерації футболу ви займаєтесь розвитком саме міні-футболу та футзалу. Як ви це робите і яких успіхів вже досягли? Ну, начнем с того, с того, что я это делаю не сам лично, а это делает наша команда, которая сформирована в городской федерации футбола, и также с участием тех команд, тех представителей команд, которые желают участвовать в чемпионатах наших наших соревнованиях. Ну, интересно, э, сколько команд распочинали э, колысь? Ну, значит. Э... В мини -футбол, да, начинали футбол. в мини-футбол, это на открытых площадках, начиналось 6 команд у нас, на данный момент уже их более 40. Это какие рік был, когда вы играть? Мини-футбол это уже 7 лет. Футзал начинало 12 команд, но это где-то уже более, почти к 20, скоро будет юбилей. На данный 20 руки. Почти 20 лет. На данный момент уже более, то есть в последнем чемпионате по футзалу участвовал 53 команды. То есть мы... же серьезная перекисть. Да, большое количество. И хочу сказать, что на одном из совещаний в Киеве по мини-футболу-футзалу нам сделали как бы благодарность и поставили всех в известность, что Николаев по количеству команд победил даже Киев, учитывая условия их проведения соревнований, соответственно, и наших. То есть, то нехватка залов и полей там и так далее. Приемно. Да. И мы также вас всем витаем. Взагали вот мини-футбол – это летний и весняный да, да, да. спорт, футзал – это спорт. Да. Вот скажите, пожалуйста, сколько дивизионов есть э, в Миколаевском мини-футболе зале? Понял. В мини-футболе сейчас в летнем чемпионате участвует около 40 команд, разделены на 4 лиги. В футзале участвовало, как я уже сказал, 53 команды, они были разделены на 6 лиг потому что уровень, допустим, высшей лиги и уровень шестой, ну, значительно отличался. То есть там люди приходили, любители, люди просто желающие посоревноваться, показать, выразить себя, будем так говорить. Скажите, есть спортивный принцип? То есть команда, которая занимает последнее место в высшей лизе, она да, естественно, естественно, существует спортивный принцип. Команды, занявшие последнее место, переходит в более нижнюю группу. Команды, занявшие первые или призовые места, по своему желанию, ну и по нашим регламентирующим документам, они, естественно, переходят в более высшую лигу. На данный момент, вот в чемпионате по э, мини-футболу, Сейчас Мы зараз да, кадры идут кадры как раз мини-футбола. Играет команда Рексима Никотера. Вот я хочу сказать, что как раз команда Никотера, вот она и пошла в высший дивизион летнего чемпионата. Ну вместе с ней спортивный клуб Николаев, Николь, Тотал и Леон. То есть команды захотели поучаствовать на высшем уровне. Если хлопцы все соревнуются, то нужно где-то тренироваться. На каких базах происходит? Как соревнования, так и тренировки? Ну, соревнования мы по мини-футболу, мы проводим основное, это площадка с Дюшор Николаев и площадка ДЮСШ-5. То есть нам там позволили, мы на договорных там каких-то этих самых проводим наши соревнования. Для тренировок, к сожалению, площадок катастрофически не хватает. Если есть возможность, я бы обратился бы как всем предпринимателям и людям, не которым не безинтересен этот вид спорта, вкладывайте деньги вот в эти вещи, оно окупится старицей. Звучит ось если кто-то из которые які грають футбол на аматорському рівні, десь в дворах, десь там на каких там майданчиках інших захочуть взяти участь у чемпіонаті Миколаєва. Чем работать, к такого зврататись, как стать участником турнира? Ну, Хочу вам сказать, что очень много приходят со стороны болельщиков посмотреть на наши соревнования, и как бы мы не скрываем, идут слух о нашем о нашем соревновании, и люди уже обращаются. Много очень просто коллективов в различных предприятий там просто товарищи со двора. Пожалуйста, Федерация футбола города Николаева, открывайте сайт. На сайте есть наши телефоны. Звоните, мы готовы принять любую команду для наших соревнований. А распочнем мы размагание, звичайно, с ли? Есть команды, которые приходят и говорят, нет, мы не хотим низшую лигу, мы уже как бы тут во дворе отбились, мы уже хотим повыше. Ну, а спортивный принцип, спортивный принцип, изнуя Спортивный принцип, конечно, есть, но иногда по заявке, футболи... ну, по заявке команды мы смотрим: ребята, ну, у вас же что тут футболисты есть, то есть это уже как бы обговаривается персонально. Протести мне ясную. Чему вы не с нашей лиги начинаете, а выше? выше. Нет, протестов нет. Мы перед каждым чемпионатом мы собираемся, обсуждаем наш регламент, обсуждаем все вопросы, связанные с проведением соревнований. И поэтому там люди видят все заявочки, кто где на что способен. И поэтому как бы, нет претензий и протестов по этому поводу. Взагалі, найкращі команды Миколаївщини мають право грати десь на серьезному в суверенитетском уровне, а же есть несколько лиг, национальных лиг, Нес... и там также э, очень серьезные баталии. Несомненно, э, чемпионы и призеры наших соревнований, они... Приглашаются однозначно в Ассоциацию футзала Украины поучаствовать в чемпионатах Украины. В прошлом году у нас выступала команда «Арсенал», вышла, она поехала в Одессу на все украинские змагания. В позапрошлом году «Автомир» команда ездила. В этом году две команды «Алектор» и «Никотера» участвовали в Одессе в таких соревнованиях. Ну и хочу сказать, что у нас еще есть ветераны. И вот буквально в ближайшую неделю президент Федерации футбола города Николаев Александр Пасечный повезет команду ветеранов 40+, плюс для участия в чемпионате Украины в Одессу. мы обожаемые что... желаем им успехов. Да. же хочется, чтобы наши хлопцы были среди призеров. Случайно, <говорит> это сложно, но все-таки. Ну да, есть в, в трудности в финансировании, есть трудности к, в тренировочном процессе, в одежде, в экипировке арбитров. Но тем не менее, кто, как говорится, под лежачий камень вода не течет. Кто хочет этим заниматься, тут находит возможность этим заниматься. Пусть вот, с, так бы говорить, с взрослым футболом и мини-футболом все, все зрозумело. Есть лиги, есть спортивный принцип, а... Чи ведеться підготовка юних спортсменів з цих видів спорту і, звичайно хто і на яких базах займається підготовкою цих юних спортсменів. Ну, к нашому величайшому сожалению, мініфутбол і фунтзал... не практикуется в школы там даю США с дюшор не практикуют этот вид спорта хотя он сейчас чрезвычайно на подъеме и некоторые мальчишки могли бы которые ну в силу каких-то физических там или других обстоятельств не могли играть большой футбол они могли бы проявить себя в футзале в мини футболе есть слух что когдаю США комунаровец знакомый наш роман синкевич когда-то команда была вот тренирует детей ну вот пока связи с ним нет. Я думаю, мы в ближайшее время мы будем все-таки проводить, как и в прошлом году мы проводили чемпионат детских по футзалу. Я думаю, мы пригласим и их команду. И они желали в этом, в прошлом году их приглашали на все украинские соревнования, Ну что-то не срослось, там, не поехали ребята. Топ-то детским футзалом-то футболом, нет. пока еще на Ривне, там, США. Все буквально не пока есть. Только а вы, вот это есть с директорами, ШКИ. Э... Захочет и якось их. Ну как захочет? Нужен тренер, во-первых, это специфический вид спорта, это совершенно как бы другой вид спорта. Нужен тренер, желающий, который был бы этим заниматься. И нужно желание директора спортшколы открыть допустим, по футзалу там какую-то секцию. Если это будет, будет великолепно. Вы спелкуйтесь с коллегами из других мест, с других областей, регионов, а там ведется подготовка юных спортсменов. Футзал, там мини-футбол. В некоторых регионах есть, но это, как правило, большие. Это Донецк, это Львов, это Киев и так далее. В таких областных центрах, как наш, ну, относительно. То есть практически, но я думаю, в ближайшее время будет подниматься детский футзал. Я же, и мы в прошлом году провели полноценный чемпионат по футзалу. Сейчас, в этом году, мы опять начнем детский футзал. Дай Бог нам поможет «Заря наш проект», директор спорткомплекса Виталий Барский, залом и детей мы проведем на высочайшем уровне у него в зале. Ну, мы же знаем, что... С э, этих видов спорта проводятся так, чемпионаты Европы. И чем это свипно, мабуть. Проводится. И цикаво, Миколаевцы среди претендентов на участие в сборных командах Украины есть пока, или Пока, пока нет. Пока Николаевские команда должна пройти наш чемпионат, выйти на чемпионат Украины, ну и, естественно, кто-то из тренеров экстралиги, где принимают участие в европейских соревнованиях мировых, заметит их, ну, я думаю, пригласят. Есть у нас достойные ребята. Сейчас просто назвать всех нет возможности. Но достойные ребята есть, как и достойные команды. Ну, сейчас наша нажали, на жаль, уже добегает завершения. Дуже стыслый час. Но все-таки, чтобы на останок вы побажали нашим телевизорам, прихильникам спорта, прихильникам футбола, мини-футбола, футзалу. Ну, напоследок, конечно, хотела сказать, ребята, давайте играть в футзал и мини-футбол. Это прекрасный вид спорта. И давайте его развивать. Хотелось, конечно, заметить, что вот когда в футзале было ну, минимум команд и мини-футболе, никто на него не обращал внимания. Стыдно даже сказать, как его называли. Сейчас, когда мы вышли на такой уровень, что едем на чемпионаты Украины, появилось слишком много Функционеров от футбола, от политики, которые как бы как швондеры, давайте поделим, разорвем, растащим, и каждый будет заниматься своим кусочком и себя прославлять. Ну, не хотелось бы этого делать, хотелось бы, чтобы футзал развивался, чтобы большое количество команд у нас было, чтобы появились у нас новые прекрасные залы и площадки. Ну а мы со своей стороны, как с федерацией футбола и как я, как ее ну, занимающийся футзалом, я думаю, мы дадим тот уровень и найдем для ребят достойные чемпионаты и игры, чтобы они участвовали. Соответственно, и призы, и награды. Мы же, конечно, желаем, чтобы вы здесьнили все свои желания, чтобы наши миколаевские болевальники, они родили успехов не только муниципального футбольного клуба Миколаева, так и наших праведных, футзальных и мини-футбольных команд. Час нашего эфира добег завершения. Сьогодні ми поговорили про розвиток Миколаївського міні-футболу та футзалу. У нас гостях був заступник голови міської федерації футболу Олександр Бобров. Дякую, Олександре, за участь у нашій програмі. Також дякую всім вам, шановні телеглядачі, за те, що нам довіряєте. І до нових зустрічей у спортивному ефірі телеканалу Миколаїв.